Всем привет! С вами Паштет. Многие, у кого барабанные тормоза, сталкивались с такими проблемами, то что эти тормоза могут не тормозить, то что они скрипят. Проблема решаемая. Дело в том, что в барабанах скапливается грязь. Часть грязи налипает на саму поверхность тормозной колодки, а часть песка и прочего мусора остается в самом барабане, катается там, не имея возможности оттуда вылететь, и, собственно, ухудшает торможение и создает эти скрипы и писки. Есть дедовский, так сказать, метод доработки этих тормозов, чтобы избежать этих проблем. Также есть колодки китайского, ну и не только китайского производства, где эта проблема решена уже с завода. Поэтому сейчас я покажу, как можно их доработать, чтобы эта проблема возникала как можно реже. Для начала нужно снять колесо и разобрать тормоза. У меня здесь используется для этого ролика китайский мопед, но это также актуально будет и для японской техники, и для всей остальной, где, собственно, барабаны эти используются. Погнали! Вот здесь вот колодки засраны чем-то похожим на дорожную грязь и моторное масло. Это нужно будет сейчас чистить. Это можно сделать обычным напильником или наждачной бумагой. И после этого нужно будет сделать насечки на колодках. Насечки делаются под 45 градусов с таким расчетом, чтобы колесо, когда вращается, грязь сгоняла к краю барабана. То есть, если колесо у нас крутится вот так вот, а край барабана здесь, то насечки должны быть сделаны вот так, чтобы сгоняло это дело сюда. Барабан не герметичен, и оно будет высыпаться. Вот отсюда, с этой ступеньки. Сам тормозной барабан, вот эту вот накладку железную внутри, ее также нужно будет почистить с помощью абразива. И если у вас есть очиститель тормозов аэрозольный, либо очиститель карбюраторов, там в составе находится сольвент, который растворяет вот эту вот всю дрянь. Есть тряпка? Вот. Вот тряпка. Вот это вот скатерть праздничная. Праздничная тряпка. Тормоза специально никто не смазывал. Вот эта вот дрянь попала туда. Вообще на дельте, на этом мопеде крайне херовые тормоза. Многие пытаются переделывать их на барабаны, несут с барабанов на диски, несут токарям большие суммы денег, вытачивают какие-то переходные штуки. Вот. На самом деле барабанные тормоза на нем могут нормально тормозить. У меня есть знакомый, который делал даже стопи на альфа и дельта подобной технике, но постоянно приходится их поддерживать в рабочем состоянии, чистить и, соответственно, подтягивать тросики, которые китайские, тоже имеют свойство тянуться. Бензином и другими подобными вещами протирать не стоит, потому что они после себя могут оставлять такой маслянистый налет. То есть все, что связано с тормозами, должно быть сухим и чистым. Смазки здесь никакой не должно быть. Ну, не считая пальцев и подобных других вещей, где смазка нужна. Вот колодки уже высыхают, у них становится такой заводской светлый вид, уже без этой дряни. До конца, до металла так пилить не стоит, потому что вместо цельной колодки мы получим сегменты, которые при торможении, если они плохо приклеены, могут просто поотваливаться и заклинить у вас на ходу. Это может привести к аварии. Эти колодки также прекрасно пилятся напильником. Здесь достаточно мягкий материал для него.
можно пропилить борозды, но я сейчас делаю бормашинкой, потому что для того, чтобы работать напильником, по-хорошему эти колодки нужно снять, а мне этого делать лень. Я просто демонстрирую то, что вот так вот это сделать можно. Нужно сделать вот такие вот небольшие желобки, то есть не просто узкую прорезь, а сделать их чуть пошире, ну, может быть, миллиметра 3-4. И то же самое с наклоном в ту же сторону повторить на второй стороне колодки. Работать на самом деле лучше в респираторе, потому что вот эта вот мелкая пыль, она к здоровью ничего хорошего не дает. Можете получить флюорографическое дерево у себя в легких. Открываем дверь на распашку. Флюорографическое дерево, по-моему. Мои ассистенты разбежались, потому что не хотят этим дышать. Я продолжу. Здесь остался маслянистый налет, и колодки, когда очень долго тормозят, они могут покрываться таким, ну как стекло, слоем. Он тормозит очень плохо. Он образовывается от перегрева. Конечно, сильно зависит от материала исполнения колодок, но обычно они так вот поджариваются. Здесь, конечно, такого нет. Этот слой при чистке нужно зачистить наждачной бумагой. После этого они начинают тормозить гораздо лучше. Вот видите, колодки становятся светлыми. То есть вот эта вот грязь, которая была, она здесь исчезает. И какое-то время можно будет ездить и эффективно ими тормозить. Вот такие насечки у нас получились. Сейчас буду собирать барабан назад. Со смазанным спидометром циатимом 201 вы сможете поехать на Северный полюс, но не на Южный. Для Южного полюса нужны другие смазки, рассчитанные до минус 80. Возьми вот здесь крупным планом. В большинстве случаев барабанные тормоза имеют индикатор износа. Когда вот эта вот стрелка совпадет вот с этой стрелкой, их нужно будет менять. На некоторой технике здесь есть такой значок, напоминающий значок уровня громкости на аудиоустройствах. И там, соответственно, от толстого идет к тонкому, либо наоборот, показывающее состояние колодки и ее износ. Скорее всего, барабанные колодки вы никогда не искатаете. Они вас переживут, но если вдруг ваша техника пройдет большое количество километров, либо вы очень часто пользуетесь тормозами, то этот индикатор укажет о том, что менять уже пора. Старайтесь выбирать свободный ход барабанных тормозов, но без фанатизма, чтобы колесо само по себе не прихватывало. Это приведет к нагреву барабана, износу колодок и повышенному расходу топлива. То есть смотрите по инструкции к своему мопеду либо мотоциклу, сколько миллиметров должен быть свободный ход тормозной ручки либо тормозной педали. Вот колесо крутится свободно, есть небольшой шорох, но эти колодки они еще притрутся. Вот это уже плохо, это трет. Если у вас японская техника с нормальными тросами сцепления и тормоза, тросики смазывать не нужно, потому что там используется тефлоновая оболочка, которая делает нормальным скольжение. Если у вас китайская техника с хреновой оболочкой, либо у вас японская техника, но там эта оболочка протерта, либо на тросике появилась ржавчина, тогда тросики лучше смазать для облегчения хода, собственно, этих тросиков. Поскольку вот это вот китаец, я пользуюсь случаем, сейчас еще этим займусь. Так, это дешевый жидкий ключ, вместо него также можно использовать ВДшку, она также сделана на основе лиграина либо керосина, который имеет высокую проникающую способность и небольшую смазывающую. Большое спасибо за просмотр, с вами был Паштет, ждите выхода новых технических выпусков. Всем пока!